И закончился матч «Русские Витязи» с СКА-1946. 1-4 наша команда проиграла. И со мной капитан команды «Русские Витязи» Григорий Храбский. Гриш, почему сегодня так получилось? Ну, много удалений ненужных. Опять же, свои не забили моменты, там большинство и не получилось. Вот так вот. Такое начало вроде нормальное, а потом ошибки ненужные. И вот так вылилось все. Почему мы много удаляемся? Ну, не могу сказать. Не успеваем, значит, где-то, значит, идут удаления, брак где-то. Не дорабатываем и идут удаления ненужные. Сегодня первая игра в нашем году. Прибавим по ходу сезона? Ну, конечно, надо прибавлять, за все игры цепляться и закрепляться в плей-офф зоне. Ладно, давай, удачи. Спасибо тебе большое за игру. Вот так тоже бывает. Этот год мы начали не очень хорошо, друзья. А я вам хочу пожелать, чтобы он у вас начался столько хороших моментов. Здоровья и счастья вам. С Новым вас годом. Дальше будет только класснее, дальше будет только круче, только лучше. Напомню, завтра будет матч в 13:00 также с командой СКА-1946. Ну а вы приходите на наши эфиры, не переключайтесь. С вами работал Вячеслав Хамидуллин. Всем удачи и до встречи. Пока.